А вот мы тут отфрезеровали. Такая хуйня. Вот, ну вот пиздат получилось что-то, ну так-то. Бля, я думал, до металла Олег ебашит вообще. Уже. Чувствуешь, она липкая? Ёбни до металла. Потому что это металл. Пацаны, сделайте нормальный поддон, ну ёбаный в рот. Слышь, можно, кстати, кастомные поддоны. Ну как это ставить? Поддоны кастомные. Он же волной. Волна. Блять, уеби нахуй, я сейчас... Ну он же волна. Блять, уйди нахуй, сейчас тебя полетит. Подожди, я давай.